Также в преддверии Нового года наши коллеги из программы «Утро Якутии» приготовили необычный новогодний выпуск. Вместо студийного павильона необычный транспорт, вместо новогодних реквизитов зимний морозный Якутск. Подробности в материале Ирины Григорьевой. Доброе утро, дорогие наши телезрители! Это утро мы решили начать для вас в необычном месте. Команда «Утро Якутии» приготовила для своих зрителей новогодний сюрприз. Вместо студии – пассажирский автобус «Лиаз», а за окном – зимний Якутск. Съемки проходили внутри атмосферного автобуса с кондукторами в костюмах Деда Мороза и Снегурочки. И даже опытный водитель Николай Афонин за баранкой сидел в нарядной шапке. Наш автобус отправляется в новый 2022 год. Обычный пассажирский автобус превратился в волшебный. Прохожие успевали в мороз делать селфи, ведь красный автобус из известной рекламы у многих поднял настроение. «Утро Якутии» подготовило специальный подарок для зрителей телеканала «Якутия-24», а в этом им помогли сотрудники и, можно сказать, вся якутская пассажирская автотранспортная компания. Сотрудники украсили своими руками вот такой пассажирский автобус. Более 100 метров светодиодной ленты понадобилось для того, чтобы украсить автобус в 13 метров в ширину. Благодаря почти ювелирной работе электриков ЯПАК это удалось сделать в кратчайшие сроки. 130 метров было диодной ленты с наружной части автобуса заклеено. Также внутренняя часть – это гирлянды и лампы. Все у нас на преобразователе с 24 на 220. В рамках взаимодействия Якутии-24 МУП ЯПАК был выделен резервный автобус. Съемки проходили в экстремальных условиях, когда за порогом почти минус 50. Камеры замерзали, операторам приходилось их отогревать, а бодрые ведущие согревали всех своей харизмой. Ограниченное пространство вроде простая, но трудная задача для операторов. Специально для съемок даже пришлось убрать часть сидений. Как сделать правильный ракурс во время движения автобуса, выстроить точный баланс при освещении и не нарушить композицию. Главное для съемочной бригады – это красивый кадр. Команда «Утро Якутии» подведет итоги уходящего года, вспомнит яркие моменты и пригласят в роли пассажиров интересных гостей. А для меня лично было очень интересно и приятно видеть вот именно работников телевидения, потому что мы их каждый день видим на НВК Саха, на Якутии-24. Мы с ними вместе чай пьем, мы их всех знаем в лицо. Предсказание звездочета, новогоднее меню и как загадать желание, чтобы оно обязательно сбылось. А главное, произойдет в конце праздничного выпуска – вкусный музыкальный десерт. На самом деле ощущения очень даже замечательные, потому что это для нас тоже опыт, потому что надо уметь как-то ко всему подстроиться. И тем более артисты, такой же как раз-таки народ, который может выступить где угодно, как угодно, когда угодно. Поэтому мы с удовольствием приняли участие. Да. Немного шуток, веселья, фейерверка. И предновогоднее настроение на 31 декабря вам будет обеспечено. Ведь праздник к нам приходит с утром Якутии. Ирина Григорьева, Петр Шестаков, Владимир Павлов, Артем Алексеев, Якутск.